Я узнала об этом в четверг, по телефону. Дочь позвонила днем, когда я только вернулась с обхода и снимала в коридоре сапоги. Пальцы задеревенели на молнии, мороз был градусов 35, не меньше. Я возилась с замком, зажав трубку плечом, и Аня говорила быстро, почти скороговоркой, как обычно говорят, когда хотят выговориться до того, как собеседник успеет возразить. «Мама, они разводятся. Папа подал документы еще в декабре. Дед мне сам сказал вчера. Ты знала? Я не знала». Сапог наконец поддался. Я поставила его к батарее и долго смотрела на него. Старый, рыжий от реагента по бокам, слегка перекошенный на левую сторону. Потом сказала дочери, что мне нужно немного времени, что перезвоню вечером. Она помолчала секунду и сказала «Ладно». Вот и весь разговор. Родителям по 72 и 70. Прожили вместе 48 лет. Я сидела на банкетке в коридоре в одном сапоге и в пуховике, и за окном было уже темно, хотя часы показывали 2:30. Январь в Салехарде — это отдельная история. Солнце появляется часа на 3, да и то где-то за облаками. И весь день похож на поздние сумерки. Ёлки давно убрали, гирлянды сняли, и город стал таким, каким он бывает только в середине зимы, серым, плотным, без всяких украшений. Я все-таки перезвонила маме, сама. Не стала ждать, пока она позвонит. Она взяла трубку быстро, как будто держала телефон в руке. «Аня тебе сказала», — сказала мама. Не спросила, констатировала. «Сказала». Долгая пауза. Я слышала, как в трубке что-то негромко работает. Телевизор, наверное, или радио. «Мы давно не живем вместе по-настоящему», — сказала мама. «Ты же знаешь». Я знала. И не знала. Одновременно. Дело в том, что когда долго видишь что-то, перед глазами перестаешь это замечать. Я приезжала к ним в Тюмень каждое лето, иногда на Новый год. Видела, что они не разговаривают за ужином, что папа уходит смотреть хоккей, как только мама начинает говорить про соседей, что мама ложится рано, а папа сидит на кухне до ночи. Я видела все это и говорила себе. Ну, притерлись. Ну, пожилые люди. У каждого свои привычки. Это нормально. Я убеждала себя, что это нормально. Наверное, потому что не хотела думать о другом варианте. После разговора с мамой я долго не могла встать с банкетки. Потом все-таки встала, разделась, повесила пуховик. Пошла на кухню, поставила чайник, достала кружку, чай, мед. Все это я делала медленно, как будто руки не очень понимали, зачем это нужно. За окном шел снег, крупными редкими хлопьями, которые в свете фонаря казались почти желтыми. Я живу на 4-м этаже, и отсюда хорошо видна улица, пустая. Только изредка проходит какой-нибудь человек в огромном пуховике, весь замотанный, и по нему не понять, молодой или нет, мужчина или женщина. Все одинаковые зимой, все закутанные. Я подумала о том, каково маме сейчас в их квартире. Большая квартира, 3-комнатная. Мы с братом выросли в ней. Помню запах этой квартиры, немного старых книг, немного маминых духов. Летом с балкона тянуло тополями. Теперь мама там одна. Папа, судя по всему, снял что-то неподалеку. Они ходят по одним улицам, в одни магазины, и при этом делают вид, что этого нет. Брат позвонил сам, через час после Ани. «Слышала?» — спросил он. «Слышала». «Ну и что ты думаешь?» Вот этого я не знала. Совсем не знала, что думаю. Мне было 69 лет. Я 30 с лишним лет работала ветеринаром. Я видела много всего. Видела, как животные умирают, и как рождаются в мороз прямо на полу, и как хозяева плачут над старой кошкой так, как не плакали бы над человеком. Я думала, что умею принимать вещи такими, какие они есть. Оказалось, что нет. «Я не знаю», — сказала я брату. «Наверное, они имеют право». «Имеют право», — повторил он и замолчал. Потом добавил: «Просто странно. 48 лет. И вдруг...» Не вдруг. Я понимала, что не вдруг. Но слово было правильное. Странно. Именно странно, не страшно и не больно, а именно вот это.
Странно, как будто из-под ног убрали что, о чем ты не знал, что стоишь на этом. Я думала о детстве, не о каком-то конкретном моменте, а просто о том, как это было. Воскресный суп на плите, запах лаврового листа, папины руки, которые чинят что-то за столом, мамин голос из другой комнаты. Все это существовало как фон, как основа, на которой потом строилось все остальное. Я выросла, уехала, вышла замуж, развелась, вырастила Аню. Она уехала в Екатеринбург. Все менялось. Но то, что родители вместе, оставалось. Это было как обь за окном. Ты можешь про нее не думать, но она есть, и ты знаешь, что она есть. На следующей неделе у меня был плановый выезд в поселок. Фермерское хозяйство, несколько коз. Нужно было сделать прививки и посмотреть одну овцу, которая плохо ела. Я люблю такие поездки зимой. Дорога, снег, потом тепло скотного двора, запах сена и навоза, который я почему-то никогда не считала неприятным. Животные греют руки. Буквально, когда держишь козу, чтобы коллега делал укол, чувствуешь, как от нее идет тепло прямо сквозь перчатки. Овца оказалась просто старая. Я осмотрела ее, пощупала живот, посмотрела зубы, сказала хозяину: «Старая она у вас, вот и ест плохо». Он кивнул, почесал затылок. «Понятно», — сказал он. «Жалко, жалко», — согласилась я. Мы помолчали над этой овцой, и я подумала, что вот так же и есть, просто старая. Просто прошло время, и теперь все иначе. Это не значит, что плохо. Это просто значит, что иначе. Я позвонила маме еще раз, уже через неделю после первого разговора. Спросила, как она. Мама сказала: «Нормально, привыкаю». Голос у нее был ровный, не надломленный. Это меня немного успокоило. Она всегда умела держаться. «Ты не обижаешься на него?» — спросила я. Мама помолчала. «Обижаюсь», — сказала она наконец. «Но уже не так, как раньше. Наверное, устала обижаться». Это я поняла. Понимаю такое хорошо. Когда мы с Витей расходились, мне было 43. Я тоже поначалу обижалась, злилась, не спала ночами, а потом просто устала. И стало легче. Не потому, что простила, а просто потому, что кончились силы на злость. Папе я не звонила долго, не знала, что ему сказать. Потом все-таки набрала. Он взял трубку и сразу спросил, как я. Не объяснял ничего, не оправдывался. Говорил про погоду, про то, что у него новая квартира маленькая, но теплая. Сказал, что купил кресло, хорошее, ортопедическое. Я слушала и думала, он тоже устал. Просто по-своему. В конце января я шла домой после работы по республике. Мороз спал немного, градусов 25, почти тепло по местным меркам. Небо было чистое, темное, синее, с крупными звездами. Фонари горели желтым, снег под ногами скрипел отчетливо и сухо. Я шла медленно, никуда не торопилась. И вот тут, на этой улице, со скрипящим снегом и звездами, я вдруг поняла, что ничего не исправить. Не в смысле, что нужно что-то исправлять, а просто это уже случилось. Они прожили 48 лет, и этого не отнять. И я выросла, и брат вырос, и Аня выросла. И мы все разъехались, и каждый живет своим. Это тоже уже случилось. Фундамент, который я считала незыблемым, оказался живым, а живое меняется. Меняется и остается одновременно, в памяти, в том, как ты думаешь, в том, как пахнет лавровый лист в воскресном супе, который я варю теперь сама, одна, в своей маленькой кухне, в Салехарде. Я дошла до своего подъезда, набрала код, вошла в тепло, лифт гудел и полз медленно. Я стояла в нем и смотрела на свои руки, немного потрескавшиеся от мороза, немного огрубевшие от работы. 69 лет. Столько всего уже было, и столько еще будет или не будет, неизвестно. Дома я поставила чайник, открыла окно на минуту, просто чтобы впустить немного ночного воздуха. Он пах снегом и чем? То далеким, дымом откуда-то. Я постояла так, потом закрыла окно и налила чай. Ничего не примирилась,
просто стало чуть тише внутри. Этого, наверное, пока достаточно.